Всем привет, с вами снова я, Катя, вы находитесь на канале ЛПС Камила ТВ. Сегодня будет видео про Хэллоуин и простите за посторонние звуки. Ну что там, как у тебя жизнь? Ну, хорошо. Как у тебя с учебой там? Ну, пятерки, а у тебя? Пятерки. Понятно. Что носишь? Да, ношу браслеты. А я кольца. Ребята, что тебе надо? А может, давайте сегодня Хэллоуин поколдуем? Давайте. Пойдем по домам. Я оденусь. Ой, простите, Мур. Да ничего. Я тоже буду одевать. Я тоже буду одевать. Так, а где мое? Вот мое. А я ничего не буду одевать. Почему? Просто мне что-то помнит, и я не люблю складывать. Не знаю. Пошлите пойдем. Так, пошли. Так, давайте возьмем. Давай. Ой, простите меня. Да ничего. Что ты смеешься? Сейчас закрою. Зачем ты фонарик включил? Я страшно. Вот, квартиру что-то вижу. Я тоже вижу какую-то квартиру. Да, я тоже. Идемте. Вот и я. 76-я? Ой, кто стучать будет? Давай я. Давай. Раз ты хочешь, давай. Что вам надо? Сладость или гадость? Давай конфеты, точнее. Ой, сейчас я возьму себя там. Сейчас посмотрю. Вот только конфетка есть. Вот, пожалуйста, вам конфетка. Ну ладно. Может, ты с нами будешь коледовать? Давай. Ну, точнее, праздновать Хэллоуин. Ну, нет, мне надо еще там и отдохнуть хочу. Так что нет, я с вами не пойду, извините. Ну ладно. Хорошо, что не захлопывается дверь, как у некоторых соседей. Это нам конфетку дала она. Жаль только, что одна. Ну и ладно, у кого-нибудь еще. А вот теперь можно и уходить к другому дому. Давайте за мной. Эй, подождите меня. Давайте Тиму сейчас постучимся. Что вам надо? Жизнь или конфеты? Конечно же, конфеты. Да, вот, пожалуйста. Леденец. О, спасибо, Тим, за леденец. Пожалуйста, только я спать пойду. Ну, иди. И, кстати, хорошего тебе Хэллоуина. И вам тоже. О, смотрите-ка. Там какая-то девушка в желтых глазах. Может, ее попросим? Ну, давайте. Кто кричать будет? Давайте-ка ты, дракон. А то ты там, не знаю, как можно сказать. Ну, ладно. Эй, ты в желтых глазах. Что вам надо? Жизнь или конфеты? Ну, давайте конфеты. Давай, клади.
Ну, где конфеты? А вот вам конфеты. Блин, эта женщина украла у нас конфеты. Бежим за ней быстрее. Бежим быстрее за конфетами. Конфеты. Ай, блин, упала. Иди сюда. О, конфеты, дойди. Вот тебе. Быстрее. Ох, сколько у нас конфет набралось. Ну ладно, может, по домам пойдем? Да, потому что уже 1 час ночи. Да, и... Ну ладно, я пошел домой. Угу, пока. И нам пора по домам. Ну что ж, вам, наверное, понравился этот ролик. И всем пока. И удачи. И поставьте лайки, и подпишитесь. И скажите в комментариях, в какой вы школе учитесь. Ну что ж, всем пока.